Сергей Каплин с нами на связи. Сегодня ночью было совершено покушение на главу Николаевского отделения социал-демократической партии Дениса Жило. Двое злоумышленников проникли в дом, где живет Жило, но спутали с ним его дядю и избили его. Сейчас он в больнице с травмами головы. Больше нам сможет рассказать народный депутат, лидер социал-демократической партии Сергей Каплин. Он с нами на телефонной связи. Здравствуйте, Сергей. Приветствуем вас. Добрый К сожалению, не очень хороший новости, как вы их прокомментируете, что там произошло? Ну, я бы хотел э, воздержаться вот такого, знаете, традиционного для политиков комментария. Вот. Э, хотелось бы обратить внимание общественности на это резонансное покушение и обратиться официально, публично к генеральному прокурору Украины Юрию Луценко, к руководителю э, полиции Украины, к э, руководителю службы безопасности Украины. И хочу, чтобы это обращение мое в нанюзвание считалось моим официальным э, требованием э, уделить максимальное внимание расследованию подобного дела. В чем э, скажем так, еще больше возрастающая его важность, этого прецедента. Денис является очень активным борцом с коррупцией в Николаевской области. Денис э, ⁇ это человек, который объединил большое количество соратников и занимается борьбой против криминальных авторитетов, которые орудуют до сих пор э, на Николаевщине, который э, вместе с нами делал все для того, чтобы расследовать это преступление, которое совершено на военном заводе имени 61 коммунара. И мы, нам удалось э, сменить там руководство, заставить правительство сменить там руководство, заставить Укроборонпром. И сегодня по руководству, э, руководителям этого предприятия возбуждено несколько уголовных дел за э, ну, незаконную растрату средств на так называемую модернизацию там, крейсера Сагайдашни и так далее. Есть факты, где они продавали военное оборудование русским. И Денис организовывал и боролся, организовал эту борьбу и боролся против этих коррупционеров и бандитов. И мы связываем подобное покушение, это покушение с его этой четкой, жесткой позицией. Я с ним, ну, в протяжении дня мы сегодня разговариваем, да, и я скажу следующее и мне удалось сломить дениса жела Наша партия э, будет бороться, продолжать бороться против преступников, коррупционеров и бандитов, и мы добьемся обязательно результата. А я обращаюсь к руководству страны, к президенту, к премьеру, к министру внутренних дел, даже к министру внутренних дел, к, э, к начальнику службы безопасности нашей страны, к генеральному прокурору. Обратите внимание, этот прецедент, он имеет очень глубокие системные корни. Нам необходимо вместе покончить с криминальными авторитетами в Никола... на Николаевщине и вообще на юге страны. Нам нужно покончить и коррупции и тем более военными преступлениями. Я уверен сто процентов, что это дело рук тех, кто зарабатывал сотни миллионов последние годы на военных предприятиях Николаевской области и кого мы выгнали с этих должностей, убрали с этих кресел и сегодня добиваемся, чтобы силовики расследовали каждый день их жизни и они ответили перед законом и вернули все награбленное, все награбленное у украинского народа. Кроме этого заявления, вы будете предпринимать какие-то дальнейшие шаги? Если да, то какие? Конечно, я приеду на Николаевщину в ближайшее время. Буду там несколько дней, если нужно, несколько недель. И поверьте, надеру задницу тем, кто посмел поднять руку на моего соратника. Спасибо за комментарий, Сергей.